Дорогие друзья, здравствуйте! С вами опять канал Пятрый 38 и я, Николай. Я сегодня хочу показать свою самодельную установку, и как я ее называю, маятниковая пила, которой я уже пользуюсь 3 года. В общем-то, задумка была давно, но как-то все не было темы такой, да и руки не доходили. Ну а потом собрал кое-какие детали, запчасти, и начал готовить. Двигатель у меня 3-киловаттный, 1500 оборотов. Вал я на диск выточил сам. Все это, значит, сварил, приспособил. Качается она у меня на кардане. Кардан там, по-моему, от Москвича. Шкив двухручейный. И, в общем-то, я выточил шкивы с таким расчетом, чтобы у меня на валу было 3000 оборотов. Мощи хватает, в общем-то, двигатель тянет. И вот я никак не прижимал, значит, невозможно остановить диск. Диск пилит, хорошо пилит. И, в общем-то, болванки вот там вот внизу лежат. Самое большое я отпиливал 120 миллиметров. Болванки такие. Но поскольку я занимаюсь еще токарным делом, мне нужны заготовки для токарного станка. Автогена у меня нету, плазменной резки тоже нет, потому что живем в сельской местности, ну а приобрести так как-то не получалось. Ну а сейчас уже, видимо, на пенсии уже средств не хватает на это дело. И вот эту штуку я себе сделал, я, в общем-то, доволен. И вот как раз, значит, показываю длинную, значит, трубу, или это буровая штанга, она около 2 метров. И я показываю, как я себе режу заготовки для токарных работ, для изготовления втулок. Диск стоит Hitachi, он уже подработанный. Так вообще-то рассчитанный диск на 230 миллиметров, толщина 1,6. В общем-то, нормально режет. Сначала хотел поставить для резки железнодорожных рельсов диски отрезные, но они толстые, они там 5 миллиметров и толще еще. Поэтому рез получается сильно широкий и не очень-то удобно. Ну вот поэтому, значит, этого диска хватает. Поэтому я говорю, что пользуюсь. Поехал в магазин, купил, пользуюсь уже 3 года, и меня это устраивает. Вот там стоит приемная труба, куда летят все эти опилки, искры, и, значит, пыль, вся дым. А внизу висит ведерочка приемная, где все это оседает. Так что станок я вынес на улицу, потому что все равно в гараже его невозможно, значит, им пользоваться. Сильно много от него дыму, копоти, пыли, поэтому на улице самое удобное. И летом, и зимой я им пользуюсь. Вот как раз сейчас в зимнее время я вам показываю. Так что я думаю, почему я не мог сделать это еще в советское время, потому что с молодости занимаюсь железками. Изобретал трактора, делал. Самодельная у меня циркулярка, дробилка, плуги, значит, сенокосилку делал самодельно, все. Резали металл с электросваркой, рубили зубилом, ножовочным полотном резали, а жесть вообще рубили топором. Поэтому, конечно, почему-то вот у нас вот эти технологии, может быть, это с Запада пришло. Ну, конечно, это в городах этим давным-давно пользуются, на заводах, значит, где-то на промышленных предприятиях. Ну а мы же в деревне что мы видели, да, в рабочих поселках. Я говорю, что была одна сварка, вот мы этим пользуемся. Дисками я пользуюсь в основном Hitachi. Диски очень хорошо себя зарекомендовали. Вот сейчас вот я как раз меняю диск на другой. Поэтому мне хватает одного диска для резки несколько заготовок. Но они недорогие, но тем не менее это очень удобно. Так что смотрите, я без всяких чертежей это все, значит,
собирал. Ну, для себя смотрел, это, в общем-то, у меня, как говорится, глаз уже наметан, для себя я делаю как надо, для меня именно, вот, как мне это удобно. Если кого-то интересно, я могу снять размеры, замерить, значит, и выложить в YouTube. Поэтому установка получилась, в общем-то, удачной. Она меня, значит, вполне устраивает. И, в общем-то, даже приходят соседи, где-то что-то надо отрезать и все. Ну, а про профиль говорить уже нечего. Профиль там, значит, или другой металл, значит, небольшого диаметра, режется вообще прекрасно. Вот. Так что вот это моя установка, или, значит, как я их называю, приблуда, устраивает, я доволен. Значит, подписывайтесь на мой канал, я буду еще выкладывать свои новшества, которым занимаюсь, поэтому вы еще много-много увидите интересного на нашем канале. Всего доброго, до новых встреч!